Всем привет, меня зовут Аня. В этом ролике мы будем делать печку для басиков. Как я обещала, когда я показывала рум-тур на комнату моих басиков. Печка там была вообще фиговая. Фигня, короче. И сегодня я буду ее делать. Ну что ж, давайте, погнали. Я нашла это видео, как делать печку для басика. Сейчас буду приступать. Включаем видео. Всем приветик, с вами канал Басик ТВ. Ставь лайк и подписывайся. Надо А мы погромче начинаем. делать. Поехали. И вам большие приветики за классные, крутые комментарии. И еще большое вам спасибо. Кстати, сегодня мы будем делать очень крутой настоящий камин. Поехали! Камин. Но сначала скажи. я хочу объявить победителей конкурса. Так, Он был в ладно, предыдущем ладно. ролике. И победителей у нас трое. Ну, Мы придумали самые крутые и оригинальные рассказы про Басика, за что вам большое спасибо, и я передаю вам Мне приветик. слышно, я думаю. Так. Кстати говоря, все призы, а точнее информацию о призах для вас находятся в описании. Как уже сказал Басик, сегодня у нас будет мастер-класс. Поскольку в печке. его комнате не хватает отопления, камина, ну или хотя бы батареи, то сегодня мы его и сделаем. На обычном белом листе бумаги нарисовала вот такой чертеж. Это камин, а точнее... Сейчас будем делать. Рисовать, короче. Мне, честно, все равно будет, какого он размера. Но главное красиво сделать. Сколько тут сантиметров? 10 сантиметров первое. Линейку надо перевернуть. 0 до 10. Дальше рисую. Слушайте, а у меня не хуже ее получается. Теперь я сейчас схожу за ножницами. Я сходила за ножницами. Надо отрезать немножечко листиком. Я не знаю точно, какого размера должен быть листик, но я его оставлю вот таким. Так. Надо включить обратно телефон. Да, я такая богатая, у меня 3 телефона. Ладно, что это папин. Хотя кого я обманываю, теперь он мой. Может, он мой в ремонте? Угу. А вы сейчас, подождите, а как я снимаю? Как я снимаю? А я снимаю на моем телефоне, вот так вот. Ну ладно, погнали. И его детальки. Угу. Теперь делаем мини такие палочки. Вот такие. Я здесь сижу. Постоянно выключается. Теперь все новые ролики выходят. Переключилась нечаянно. Теперь новые ролики. Странно. Прикольненько. Всем приветик, с вами канал Басик ТВ. Ставь лайк и подписывайся. А мы начинаем. Поехали. Ребят, всем привет! Это так у меня получается. И еще большое вам спасибо. Кстати, сегодня мы будем делать очень крутой настоящий камин. Поехали! Но сначала я хочу объявить победителей конкурса. Он был в предыдущем ролике. И победителей у нас трое. Вы придумали самые крутые и оригинальные рассказы про Басика, за что вам большое спасибо, и я передаю вам приветик. Кстати говоря, все призы, а точнее информацию о призах для вас находится в описании. Как уже сказал Басик, сегодня у нас будет мастер-класс. Поскольку в его комнате не хватает отопления, камина, ну или хотя бы батареи, то сегодня мы его и... У меня все в голове, чисто такое слово. Красовито, красовито, красовито. Он ответил? Я сделала это уже весь чертеж. Осталось только нарисовать кирпичики. Будем их рисовать. Для начала я нанесу линейкой
Вот так вот. Потом все вырежу и буду разукрашивать. И, кстати, нам понадобится картон. Ну ладно, я приступаю, а потом я все обязательно покажу. Конечно, не прям идеал с того света, но нормально. Сразу извиняюсь за эту сзади. Короче, как-то вот так вот. Ладно, сейчас посмотрю, что делать дальше. Дальше я буду раскрашивать. Сейчас покажу, как я раскрасила. Я разрисовала. Вот. Теперь буду вырезать. Я разрезала. И, ребят, прикиньте, что у нас произошло. Персик, наш самый лучший хомяк, напал на Гошу, прикиньте. Они прям сыпались, такие, хомячая драка. Ладно, сейчас посмотрю, что делать дальше. Дальше надо было разрезать это все на части. Я разрезала. И вырезать вот такую вот штуку. Тутоньки. Надо ее сейчас немножечко подровнять. Ну так, я думаю, будет нормально. Сейчас посмотрю, что делать дальше. И, кстати, забыла сказать, я думаю, что вот эта часть нам еще понадобится. Дальше надо было намазать все вот эти детали клеем 2. И приклеить на картонку. Дальше что надо делать, я сейчас посмотрю. Далее надо вырезать. Сейчас я все вырежу. Я все вырезала. Дальше что-то надо делать, я посмотрю. Далее надо все соединить. Ребят, короче, я все склеила. Я сделала все по-читерски. Я вот делаю такую вот конструкцию. Вырезала палочку и вот дырочку для печки. Вот так вот сделала. Я все это делала при помощи скотча. Ну ладно. Будем продолжать. Сейчас я буду клеить вот эту штуку. И, кстати, сзади я прикрепила дно на скотч. Сейчас буду пробовать как-то прикрепить вот эту штуку. Кстати, тут я тоже подкрепила скотчем. Погнали дальше. Делать. Извиняюсь, что у меня тут постоянно ходит, кричит мой брат. Короче, я прикрепила на скотч сзади вот эту штуку. Теперь надо сделать дрова. Это очень сложно было для меня. Она постоянно отклеивалась. Я приклеила все. Надо было еще переклеивать вот эту вот палку. Ну, короче, осталось только сделать дрова и сделать огонь. И надо ее еще украсить как-нибудь. Тогда все, будет готово. Погнали! Ты. Далее надо сделать вот такую решеточку и буду делать дрова. Я разукрасила маркерами из картона. Это все сделано. Тут коричневым. Ладно, сейчас буду делать и прикреплять это все. И будет у басиков нормальный камень. Еще я его немножечко украшу. Ну ладно, сейчас все покажу. Дискотекой Буду. Так, ребят, вот все. Вот так вот я сделала. Теперь надо его как-то украсить. Он какой-то у нас скучный. Я рисую носочки. И потом буду приклеивать. Сейчас все вам покажу, когда я все сделаю. Вот такие носочки у меня получились. Правда, это на камере, а не в другую сторону. Хотя, ой, упал. Теперь я их приклеивать к нашей печке. Да, понимаю, печка некрасивая. Я старалась очень сильно. Делаю это часа 2, а на видео только 8 минут нужно считать. Да. Длится 8 минут. Делаю я 2 часа. Точно догадаюсь. Крокозябра играет в школу басиков. 104 плюс 104. плюс 4. Легкотня. Будет 208. Да ты так легкий. Плюс 4 плюс 4 будет 5. Фу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 4. Я знаю. Сейчас, мам, секунду. Ярик, ну ты будешь в постель идешь или как? У нас тут просто уже спать надо. Ярик. Я еще печку делаю. Я хочу. Ярик, 11, ложимся, баньки, все. Сейчас. Заканчиваем. Перелимер плюс перелимер. Ну, сейчас, мам. Конечно, все уже. Уже 9 минут. Длится этот ролик. Да какие 10 минут уже спать пора? У тебя уже Таня, 25 минут.